Дайджест недвижимости. Новости недвижимости на волне 101.0 у микрофона Дарья Тапузлиева. На улице Мопра в районе Октябрьского проспекта построят многоэтажку. Этот вопрос рассмотрели на публичных слушаниях в городской администрации. Земельный участок площадью более половиной тысяч квадратных метров не входит в границы исторического поселения. Ранее на этом месте размещался аварийный одноэтажный дом. Его жильцов расселили. В соответствии с видами разрешенного использования недвижимости на планируемой территории предусмотрено строительство 16-этажного дома со встроенными помещениями общественного назначения и с подземной автостоянкой. Дом рассчитан на 129 квартир. Строительство также будет вестись и на улице Романа Ердюкова. Участок под застройку выставлен на аукцион, пишут бизнес-новости в Кирове. Там будут снесены несколько домов номер 3, 15, 7, 9 и 11 по Ердюкова, а также дом номер 2 во втором кирпичном переулке. Освободившийся участок планируют отдать под многоэтажную жилую застройку. Там смогут строить дома высотой от 5 до 17 этажей. Срок договора составит 6 лет, а начальная цена на право его заключения на аукционе – 7 миллионов 750 тысяч рублей. Дайджест недвижимости. За бездействие управляющим компаниям грозит ужесточение ответственности. Соответствующие предложения по поправкам в федеральное и региональное законодательство подготовлены по поручению губернатора Никиты Белых. Среди них возможное повышение ответственности управляющих компаний и должностных лиц, вплоть до дисквалификации за ненадлежащее соблюдение правил благоустройства, а именно за несвоевременную очистку крыш от снега и наледи. Предлагается увеличить размер штрафа за ненадлежащее содержание домов, если из-за этого пострадали Люди. Сейчас он составляет 40-50 тысяч рублей. Предлагается поднять штраф до 100 тысяч и выше, сообщает Центр общественного контроля в сфере ЖКХ. Дайджест недвижимости. А теперь к ценам на недвижимость. Новостройки продолжают расти в цене. В июле средняя стоимость квадратного метра составила 46 133 рубля. Это почти на 3% больше, чем в июне. С начала же года цены на новое жилье повысились на 6%. На этом все в студии работала Дарья Пузлеева. Дайджест недвижимости.